Всем привет, канал Родов Одесса снова с вами, меня Александр зовут. В этом видео хочу показать, как сэкономить деньги на стяжке. Вот когда купили эту квартиру, делали здесь демонтаж, куча хлама всякого было. Вот он, тут у нас есть бутылки, всякие склянки, ну пластик по-любому кидать. Это будет нижний слой, который я пролью коркой, с сеткой, то есть, а сверху залью жидкостью водой. Сейчас в этом видео, в прошлом видео я показывал, как маяки ставить из удешки. Вот они у меня стоят. Теперь я сейчас наполню это пространство мусором, бутылками, банками, всем, что у меня есть. Вот, дальше покажу, что делать. Итак, погнали. Так, вот такая вот фигня получается у меня. Вот. Как видите, куча мусора и сверху сетка. Теперь по первому слою надо дать корку. Без правила, без ничего. Просто замешаю сейчас раствор и залью корку. Растворчик я замешал. Видите, объем такой большой. Как так мешать без бетономешалки и миксеров всяких, только руками и вот такой лопатой. Есть ниже на моем канале. Не забывайте подписываться. Будет много всяких интересных подобных вещей, глупостей всяких. Кому глупостей, кому полезных вещей. В общем, подписывайтесь, будет интересно. А теперь пролью все это водичкой и буду заливать корку. Вот и все. Корка залита. Теперь надо подождать до завтра. Вот, она высохнет и можно будет пролить чистовой слой. Тут сантиметра 2-3 будет где-то примерно. Вот. И никогда уже не будет видно того, что там под низом. Вот, наверное, многие скажут, что это неправильно так делать. Вот, но мне все равно. Я сэкономил на вывозе мусора, на керамзите, на цементе, на песке, не знаю, в общей сложности, наверное, 5 000, а то может и больше, 10. По итогу должна получиться вот такая вот история. Вот, я как бы залил уже здесь всю квартиру, вот, таким вот образом. То есть было кучу мусора от демонтажа, весь он сейчас в стяжке. Мне не пришлось не покупать ничего. Вот. Так что вот так вот. Кому экономный ремонт нужен, пожалуйста, пользуйтесь таким вот способом. Кто не согласен с такой историей, расскажите в комментариях, почему, как, что. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте подписываться на мой канал. Будет много подобных глупостей, лайфхаков и прочих фигни.